опять наш коллега как-то умудрился уйти, смотрите. Ё-моё! Ё-моё, ну как ты, брат, неаккуратно-то, ё-моё! Видели, ребята, куда ушел, блядь? Это вообще жесть. Куда ушел наш коллега? Кошмарный, блядь. Кошмарный случай. Там у нас Кострома. Пойдем к Кострому. Короче, остановился я здесь. Пищит она вовсю внутри, что-то там вот под панелью пищит. Я думал, может быть, козырек пищит. Оказывается, мне как будто сверху. Вот когда внутри в кабине сидишь. И, короче, вот смотрите, что я обнаружил. Смотрите. Берем вот так. Слушайте. Слышите? Не здесь. Вот тут как будто бы, вот. Ха, амортизатор, что ли, так скрипит. А мне кажется, как будто оно где-то внутри. Но это как-то передается. А ну, сейчас попробуем сделать вот так. Не знаю, что он так свистит, скрипит. А ну-ка. Сейчас попробуем вот так сделать. Будет пищать или нет? Ага. О, нету. Скрипа нету. Ха. Может, они закручены? Надо попробовать подтянуть. Мне же их меняли, новые ставили. Мне же их новые ставили. Надо посмотреть, вдруг они затянуты. Здесь уже затянуто. А? Вот сейчас поедем. Если внутри скрипеть не будет больше. Что это такое? Значит, нормально. Значит, вот она причина. Я уже неделю ездил. А внутри все избрызгало вот этой штукой. За верхней панелью. А это какой-то дотошный скрипит так сильно. А вот смотрите, там шайба какая-то шевелится. Бракоделы опять мне неправильно. Здесь есть такая штука, а тут вроде нету. О, сейчас проверю. Сейчас я проверю, будет скрипеть или нет.
Вот это тоже. О! Все брякает. Вот тут брякает. На кочках. Ну это ладно. Сейчас что-нибудь подложим. Ступенечку вот так сделаем на место. Во. Короче, когда вот эту ступеньку нижнюю опускаешь, номер не видно с камер. Если ее вот так опустить и ехать, камеры, висящие на столбах, тебя не будут засекать. Ну, полиция, конечно, может тебя засечь. Сдалека будет номер видно, а сверху камера не будет брать. В общем, сейчас проверим. Рано утром воскресенья пресс-служба Кремля сообщила, что глава государства прилетел в Мариуполь, в ДНР на вертолете. Это первая поездка президента в этот новый регион страны. За рулем автомобиля Путин объехал несколько районов города и вместе с вице-премьером Маратом Хуснуллиным оценил ход восстановительных работ, а также побывал в квартире одного из жителей города. Кроме того, президент провел совещание в командном пункте специальной военной операции в Ростове-на-Дону. На Купинском направлении была сорвана переброска резервов армии Украины, а также ликвидированы 3 разведывательные группы ВСУ. О действиях российских военных рассказал начальник пресс-центра группировки «Запад» Сергей Зыбинский. В течение дня на Купянском направлении группировка войск «Запад» сорвала 2 попытки противника проведения разведки боем в районе населенного пункта Гряниковка, а также переброску резервов и ротацию подразделений вооруженных сил Украины в районе населенного пункта Першотравневое. Кроме того, мотострелковые подразделения средствами разведки вскрыли и расчеты самоходно-артиллерийских установок МСТА-С и орудий «Гиацинт» уничтожили 3 диверсионно-разведывательные группы противника в районе населенных пунктов Гряниковка, Орлянская, Артемовка. Артиллерия группировки в ходе контрбатарейной борьбы в районе населенного пункта Двуречная уничтожен минометный расчет противника. Средствами противовоздушной обороны уничтожен беспилотный летательный аппарат Лелека-100. В свою очередь, начальник пресс-центра группировки «Восток» Александр Гордеев сообщил, что на южнодонецком направлении расчетными комплексами сбиты 5 ракет «Хаймарс» и 7 СЗО «Ураган», а также украинский беспилотник «Валькирия». На южнодонецком направлении расчетами зенитно-ракетных комплексов С-300 и БУК группировки «Восток» отражены 2 ракетных удара противника. Сбиты 5 снарядов реактивной системы залпового огня «Хаймарс» и 7 РСЗО «Ураган». Также в районе населенного пункта Старомайорская расчетом зенитно-ракетного комплекса ТОР сбит беспилотный летательный аппарат «Валькирия». Мобильная огневая группа противника из состава 105-й бригады территориальной обороны ВСУ предприняла попытку разведки боем наших передовых позиций со стороны населенного пункта Новодаровка. Мотострелковыми подразделениями при поддержке артиллерии противнику нанесено огневое поражение. Уничтожен пикап с националистами. На Краснолиманском направлении российские мотострелки уничтожили группу ВСУ, которая на пикапах следовала в сторону позиций вооруженных сил России. Об этом рассказал начальник пресс-центра группировки «Центр» Денис Аверин. Следователи возбудили уголовное дело по факту гибели 2 детей 11 и 12 лет, которые провалились под лед на реке Протва в Калужской области. Статья «Причинение смерти по неосторожности», сообщили в региональном следственном управлении. Поиск тел школьников продолжается. По данным Следственного комитета, в субботу 5 школьников гуляли по берегу реки на окраине города. Дети решили понаблюдать таяние льда и пошли к центру реки. В это время лед под ними проломился, и школьники оказались в воде. 3 из них смогли выбраться, в том числе с помощью взрослых, и добраться до берега, а 2 мальчика утонули. Аэромобильный госпиталь Минздрава России направил. Деревянные дома. Деревянные дома, смотрите, какая находка для пропаганды. Видите? Здесь, видите, лес кругом непроходимый, лес. Поэтому тут очень много деревянных домов. Впереди у нас Кострома. Смотрите, все равно... Блин. Смотрите, все равно пищит. Я что-то не... Амортизатор смазал. Там в сторонке вроде бы перестало пищать, а сверху чирикает один черт. Короче, надо еще искать, где оно. Где оно, это сверчит, пищит. О, деревянный дом. Вот эти дома, как во многих случаях, они уже как дачи. Вот если мы пойдем сейчас посмотрим, кто вот в этом доме живет. Там когда-то жили чьи-то родители, там бабушка, дедушка.
Кто-то с Костромы ее купил и ездит на дачу на выходные. Много так вот в деревнях таких заброшенных есть уже дома по даче. Местные живут там, бабушки, дедушки какие-то на пенсии. И дачники мои. Вот у меня тоже была в деревне дача. Но она и есть сейчас. У моей жены бывшей. Отец когда-то у нее покупал за 10 тысяч. Это 80 километров от Екатеринбурга. Деревня там такая, все далеко от дороги. Дом деревянный, 100 лет ему дому. Вот, мы туда приезжали только на выходные. В пятницу выезжаем, в субботу, воскресенье отдыхаем в деревне. Там озеро рядом недалеко, лес, грибы, все там есть. Можно и на рыбалку, за грибами сходить, можно просто так наслаждаться. С города выезжаем, с этих каменных джунглей, и отдыхаем в деревянном, бревенчатом доме, старом. Сделанный ремонтик там у нас внутри был. Все, выходные отдыхаем, в субботу, воскресенье выезжаем вечером. В пятницу выезжаем из дома, ночуем. Зимой вообще не ездили. Зимой не ездили в деревню, вот так вот. Там соседи живут, пенсионеры присматривали. Поэтому во многих деревнях они такие полузаброшенные деревни. Едешь, смотришь, как люди живут там, да, смотришь, там молодежи-то нету, они поуезжали. Ну, если рядом есть какой-то там леспромхоз, может, какое-то фермерское хозяйство, где есть работа, может, да, там есть, тогда, да, будут люди работать там, и, может, молодежь есть. А если ничего нету, одна деревня, кто будет работать? Где? Ездить в город? Или люди берут и ездят по вахтам, работают где-то в городе, потом приезжают в отпуск к себе в деревню. Ну так-то деревни вымирают, конечно, многие. Все работы нету. В деревне жить, это нужно иметь что-то свое. Мед, пчел там разводить, что-то выращивать, что-то делать. Если и какое-то производство, тогда да, будешь жить. И рабочие места там будут, если сможешь дать. А так просто в деревнях у нас уже тяжело прожить. Тяжело. Или на пенсии. Допустим, на пенсии что делать? Поехал в деревню, живи там. Чистый воздух. Тишина. Опа, ямка, скачок. Опа, блядь, опять скачок. Видите, какая дорога проваливается. Скачок был такой, что у меня аж градусник, блядь, вылетел 4 плюс. Все, после зимы вот это вот начинается волна, волны, потом все это лето делают, зима проходит и опять вот так. Опа, мне звонит. В Костроме деревянные дома. Это не жилой дом. О, там много деревянных домов. Это недалеко от Москвы. Это 340 километров от Москвы. Смотрите, Важно, что мы делаем, какие деревянные. Смотрите, какие деревянные дома. Но это тоже не жилой, наверное. Вот, смотрите. Вот приди к этому хозяину, скажи, давай я тебе квартиру дам. Вот дом, да, деревянный, да? Вот в таком доме, допустим. Он скажет, иди ты нахер, давай мне 20 миллионов денег, да? Давай мне таких денег, которых стоит не одна квартира, как у нас в Екатеринбурге. Тоже дома такие были, но их сносят, конечно, постепенно. Застройщики выкупают, но они денег-то нормальных просят. Если квартира стоит там 4 миллиона, 3 там, то за один участок у меня знакомый 20 миллионов попросил. Такой же бревенчатый дом стоит, все дела, все, 20-ку давайте.
И заплатили, застройщики заплатили 20 миллионов. Сколько-то у него там, 20 соток что ли было земли. И дом. Не за дом, за землю. Так что вот. Если где-то в деревне деревянные, я понимаю, там они, у них выхода нету. А если в таких городах стоят такие дома, ну они просто их не отдают, хозяева. И не строятся, блядь, и не отдают на. Задешево. Задешево не отдают. Вполне возможно, что хозяин этого деревянного дома уже и в квартирке где-нибудь живет, а участок он свой не отдает. Не отдает и все. Так, мы попали в Кострому, ребята. Хорошо я попал. Вот смотрите, по моему времени пробки еще нету. Вроде бы нету пробки. Сейчас вот смотрите, проскакиваю через центр. Объездная, там она закрыта, там что-то ремонт мостов всяких, ну где-то там по объезду, поэтому мы едем, ну можно сказать, по маленькому объезду, не совсем по центру Костромы. Тут тоже как типа кольца вот такого, знаете, вот допустим Кострома, вот кольцо такое делаем, а там раньше как-то вот так объезжали по кругу. Там церкви там стояли, туда-сюда, красивые тоже места. Но там что-то дорогу или отремонтировали, или еще не отремонтировали. Ну, в общем, написано, что туда нельзя. Здесь тоже написано, якобы, знаки, что где-то вот там объезжали. Что нельзя якобы здесь тоже ехать, но все фуры сюда прутся. Вон Ростелеком. Кострома, ты моя Кострома. Блин, надо было в магазин зайти. Во, блин, я что-то поздно вспомнил про магазик. Вот сейчас будет мост у нас. Сейчас перестроимся немножко влево. Я что-то проморгал, надо было сразу левее. Правый ряд у нас направо уходит. Так, правый ряд у нас туда уходит. Так, река у нас. Сейчас окошко закрыл. Попробуем мы это помыть немножко окошечко. Сейчас у нас может красивый вид. Речка такая. А теперь правее возьмем, чтобы никого не прижать. Очень-очень внимательно. А вот там такой вид, смотрите. Bye.